пользуясь своими драгоценными 24 часами и имея в арсенале совершенно разнообразное количество тканей, символов, техник ручной работы и всяких желаний сделать все, что только хочется сделать, вот, мы решили это все объединить а, в такую рабочую концепцию, которая называется «Этнично эйфория або простер позамеш». Вот. И сейчас мы в этой концепции все это колампецаем, рисуем, краим. Сшиваем, вышиваем, клепаем, соединяем, пробуем. А, Но ну, ты можешь чуть подробнее сказать? Ну, типа, есть ли какие-то ограничения или ну вот вы как-то договаривались? Ограничения у нас есть. Как бы в ту сторону, чтобы э, мы не занимались реставрацией э, э, ну, как бы исторического костюма, да, и не падали в театральные костюмы. все остальное это по максимуму как бы раскрытие своего креатива и поиски того, чтобы вписать этнику в современную, в современную жизнь. И теми формами, которые эти люди себе видят. И вот здесь мне как раз интересно, как они уже дальше это увидят. А есть, ну понятно, какие техники будут использоваться? Но сейчас мы заявили 14. То есть кто-то уже сидит, вышивает лентами. Вот. Там уже собираются валять у нас. Естественно, будут вышивать, естественно, будут рисовать вязать, причем у нас оказалось, что одна девочка у нас делает кружево вот, а, там у нас ребенок сидит, что-то там бояется, с ленточки, платков вот, а, какие там у нас еще техники? Кви... А, квилтинг О, у нас квилтинг. квилтинг, да, пэтчворк, естественно, куда же без них вот, у нас там бисеровышивание, бисероплетение макраме вязки не только спицами, но и крючком. У нас там есть заклепочный агрегат. Мы будем делать еще клепанные вещи. Слышь, Машень, а есть какие-то представление о том, когда там вы в следующий раз собираетесь смотреть вот эскизы, Есть, например, через полчаса, через полчаса да, вы будете мы смотреть эскизы. эскизы мы уже посмотрели, мы через полчаса собираем первые сбитые работы, угу. вот. и двигаемся дальше, потому что когда мы заявили там полтора часа, назад, что мы смотрим первые эскизы. уже на первые эскизы почти половина людей заявила не по одной, а по две, по три работы, угу. не только верхнего а по два, по три комплекта. Вот, но мы не торопимся, мы сейчас как бы сначала первую партию отработаем хорошо, угу. а потом пойдем во вторую.